Привет, друзья! В этом коротком видео я хочу вам рассказать, как в домашних условиях можно самостоятельно разобрать вот такой секатор с храповым механизмом. Для чего нужно разбирать данный секатор? Ну, в моем случае его нужно разобрать для того, чтобы снять вот этот режущий элемент, вот этот нож, который я разломал на две части, потому что немного не рассчитал толщину ветки и силу, которую применял для отрезания этой ветки. Ветка была слишком большая, ее нужно было отпилить садовой ножовкой. Ну а я решил откусить секатором. В итоге вы видите результат. Конечно, ситуация неприятная, но для тех, у кого похожая ситуация, я хочу вас обрадовать, чтобы вы не расстраивались, потому что вот этот режущий элемент, он продается в садовых магазинах, или можете найти в интернет-магазинах нож для секатора с храповым механизмом. Вот. И еще для чего нужно разбирать. Ну, иногда складывается ситуация такая, что вот этот режущий элемент, он немного притупляется, его нужно подправить. Конечно, можно подправить прямо в секаторе, но это немного неудобно. А поскольку разобрать данный секатор, вернее снять нож из секатора очень просто, не составить большого труда, то я считаю, не стоит терпеть неудобства. Просто снять его и подправить. И давайте я вам покажу, как просто снять режущий элемент из секатора. Так, ну, что надо сделать, чтобы снять режущий элемент? Нам нужно выбить вот эти два пальца. Вот этот большего диаметра, вот этот и вот этот меньшего диаметра. Выбивать нужно пальцы, стучать по меньшему диаметру, а он будет выходить на ту сторону, где больше диаметр. Вот здесь. Вот. Ну, давайте для начала я вам покажу, как выбить вот этот меньший. Ну, можно взять деревяшку. А в моем случае вот здесь есть вот такая у меня круглая шайба. Подкладываем. Берем, ну, я возьму вот такое керно. Ну, можно взять и гвоздь. В принципе, я думаю, пойдет. И начинаем стучать по меньшему диаметру. Вот, вы видите, пальчик уже вылез. То есть вот эту часть мы уже освободили. Теперь нужно выбить вот этот пальчик. Здесь тоже есть с этой стороны даже вот шестигранное отверстие такое, и диаметр этот больше будет, а вот этот меньше. То есть надо стучать сюда. И вот также подкладываем вот эту шайбу и стучим по меньшему диаметру. Вот этот пальчик, мы его выбили. И вот этот нож вынимаем. Вернее, наверное, на эту сторону. Часть ножа. Вот нож, он должен быть вот такой формы. Вот, ну, к сожалению, я его разломал. Ну, если, я думаю, если вам нужно его немного подправить, то достаточно будет вот так взять вот такой брусок наждачный, ну и ручным способом, вот таким, можно его подправить. Если это немного там, кромочка режущая немного притупилась. Если же сильнее нужно подправить, то рекомендую воспользоваться механическим наждаком, но не на больших оборотах, на маленьких оборотах, чтобы не сжечь вот эту, не перегреть, не перекалить вот эту режущую часть. Потому что тогда он будет тупиться, затупливаться еще быстрее, потому что она будет уже не прикаленная, эта часть. Еще вариант: отнести вот этот режущий элемент в мастерскую, где затачивают ножи. Я думаю, за небольшие деньги они согласятся его подправить. Ну, вариантов много. Выбирайте, который вам подходит. У кого какие возможности.
Ну а сборку уже производить в обратной последовательности. Забить один пальчик, вот этот большой, потом вот этот маленький, и все. Я думаю, это видео будет полезным тем, у кого похожие проблемы и похожие секаторы. Ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. Всем доброго, друзья, хорошего урожая.